Но вот то, что он подполковник ЗСУ и принимал в дар от Зеленского за свою работу на офис президента два звания, не выходя из бункера, сидя в YouTube-канале, то он ведь давал свое время присягу на верность украинскому народу, что он как военный будет защищать и беречь свою родину. И в данной ситуации, когда он не только покинул родину, но и делает заявление о том, что не будет воевать, потому что он не может воевать со своими, то своими Арестович, очевидно, считает русских и Путина. Вот его люди, на кого он работает. И поэтому не случайно вылазят вот эти вот, помнишь, видео, где он давал пресс-конференции вместе с Корчинским к Дугину. И вот это Корчинский, Арестович, это все звенья одной цепи. Это потенциальные предатели. Просто этот раньше проявился, вылез и начал такие заявления делать, которые, ну, мягко говоря, обычному человеку на голову не натянешь. Но я тебе скажу, как человек, который немножко занимается психологией, это типичное помешательство нарцисса. Он предает, он вначале обораживает жертву, в частности, украинский народ своим бархатным голосом, потом он юзает, то использует жертву, потом он пытается дополнительно эксплуатировать, потом начинает обесценивать, бросает и обесценивает. И сейчас он находится в стадии обесценивания граждан Украины и самой страны Украины. И поэтому он опасен сейчас для Украины, этим пользуется майор Латынина, я посмотрел, как вот выстреливают видео Арестовича, то если он Латыни берет интервью, то это сразу по российским помойкам несется, и там вылетает 900 тысяч просмотров, миллион просмотров. А если просто Арестович выступает по какому-то нейтральному делу, у него 19 тысяч просмотров, 20 тысяч просмотров, то мы видим, что Арисовича пользуют сейчас в русской пропаганде для развития нарративов, что Украина не до государства. А сейчас они понесут о том, что об украинцев, оказывается, Арестовичу стыдно даже ноги вытереть. А это вообще-то настолько подло нарушать присягу подполковнику ЗСУ, что мне даже трудно сказать, в какое-то Круг ада надо поместить. Хотя, как мы знаем, это девятый круг ада, самый худший для предателей.